Бог призывает нас ходить в духе каждый день. Библия говорит, что ходящий в духе, то угождает плоти, не может Богу угождать. Аминь. Мы хотим ходить в духе, потому что только в духе Бог обитает. Только в духе Бог живет. Только в духе можно найти Бога. Только в духе можно получить дары Духа Святого. Только в духе можно одеть помазание. Только в духе можно почувствовать Бога. Только в духе можно видеть Его. Только в духе можно ощущать Его чудодейственной силой. Только в духе. В духе Бог действует и двигается. Он говорит, что Он призвал нас, освободил нас плоти и помышления уме. Он призвал нас осознать тьмы, где Господь за именно это. Но Он призвал нас сознать света. Там, где Господь говорит Дух Божий, чтобы мы были водимым Духом Его. Ибо всяк водимым Духом Святым, сыновья, или сыны Божьи. Аллилуйя. Поэтому мы хотим быть сыновьями. И поэтому, если вы не научитесь быть духом молитвы, вы не сможете быть в духе в жизни. В обыкновенной жизни, обыденной жизни. Вы не сможете быть в духе, если вы не научитесь быть в духе молитвы. Вы не сможете быть в духе, когда вы один в комнате, когда искушение всякие мысли атакует вас. Вы не сможете выйти из этого. Вы находитесь себя в таком подавленном состоянии. Потому что вы не привыкли жить в духе. Именно когда вы расслабливаетесь от духа, тогда плоть господствует. Но мы не хотим дать место плоти. Мы не хотим, чтобы плоть господствовала даже не на один день. Поэтому мы всегда хотим быть в духе. Мы знаем, что в духе святом это есть то место, где дьявол не может нас найти. Он не может найти нас там. Потому что мы постоянно общаемся в духе. Почему люди падают? Они падают именно тогда, когда они не бодрствуют. Когда они отступили от духа. Когда они в духе в это время, тогда дьявол дает. Но когда ты будешь в духе, когда ты ходишь в духе, твой дух живет, твой дух бодрствует, твой дух живет. Он не спит, он не выходит на каникулы, он бодрствует. Вот тогда ты горячий в все время. Вот тогда ты побеждаешь всякие обстоятельства. Вот тогда ты можешь прогонять дьявола в любое время. Тебе не надо идти поститься 7 дней, или 7 недель, или 40 дней. Тебе надо просто быть в духе. Вот там сила, вот там способность, вот там все необходимое, чтобы жить победоносную христианскую жизнь. Поэтому мы с вами будем в духе. Мы есть церковь нововерия. Мы есть семья Божья. Поэтому мы будем ходить вместе с Духом Божьим. Мы не хотим, чтобы половина из вас была в плоти, или чтобы еще одна половина была водимым своим интеллектом и жили только своей душой. Нет, нам не надо ни душа интеллектуальная, ни душу. Нам не надо ни плоть. Нам надо просто быть в духе. Духе Божье. Двигаться с Ним. Ходить с Ним. И угождать Ему там. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому пробивайте в духе. Лучший способ войти в дух. Это не просто молиться еле-еле. За это время ты думаешь о чем-то другом. Но когда ты начинаешь молиться всей силой, всей крепостью, твой разум не находит время думать о третьем, о четвертом, потому что вся твоя энергия, все твое сердце концентрировано в этом духе, в этой молитве. Поэтому ты не начинаешь думать, а ты дома, или ты в Крыму, или в Москве в это время, или с внучкой в это время, или с женой в это время, или с подругой в это время. Ты не начинаешь это делать, потому что ты весь в духе. Не только твой дух в духе, но твоя плоть тоже в духе. Твой разум тоже в духе. Ведь ты весь Богом. Вот ты побеждаешь таким образом. Поэтому мы хотим научить вас, если есть церковь, если есть лидеры церкви, или будущие лидеры церкви, быть постоянно в духе. Научиться побеждать в духе. Аллилуйя. Потому что плоть всегда желает противного духу. Когда-нибудь вы чувствовали слабость в плоти, поймите, что это противно, это вот то, что твой дух хочет. Когда ты чувствуешь слабость физически, плоть тебе говорит, ты слабый. Это дух хочет, чтобы ты был сильным в это время. Потому что плоть всегда желает противного того, что дух желает. Всякое время, когда ты начинаешь чувствовать слабость, знаешь, что именно тогда тебе надо молиться в духе. Сильно, сильно, сильно. Потому что плоть желает противного. Когда ты начинаешь расслабиться, ты говоришь, я не то, что делать. Именно тогда войди в дух. Потому что дух всегда хочет в это время бодрствовать и быть сильным. Плоть всегда противостоит своему духу. Поэтому, когда ты начинаешь ощущать воздействие плоти или ума, начни просто выйти в духовную сферу и начни высвобождать силу в духе. Аллилуйя. Аллилуйя. Помазание Святого Духа и руководитель. Помазание Святого Духа и руководитель. Кто из вас знает, что такое помазание? Первый пункт, первый, чего надо, чтобы получить помазание, это дисциплина. Не все равно, какое призвание у тебя есть. Если ты не сможешь дисциплинировать твою плоть, дисциплинировать себя, дисциплинировать свою душу, свои мысли, свой ум, даже если ты будешь помазан как апостол Павел, ты на следующий день упадешь на землю, как Самсон. Какая бы ни была помазание или призвание у человека,
Какой бы великим ты ни казался, сколько бы людей не получили исцеление, когда ты молишься, или сколько бы людей ты не привел к Богу, если ты не умеешь дисциплинировать себя, ты упадешь так, что все эти люди, которые ты привел к Богу, они будут сами жалеть тебя. Дисциплина очень важна. И мы знаем, что такое помазание. Помазание так важно, что то же самое, что человек, это то же самое, как писатель, который говорит, что он писатель, у него нет ручки или чернила. Конечно, сейчас компьютер есть, но это другое дело. Это то же самое, как фермер, у кого нету сеп, чтобы делать работы. Если у вас нет помазания Духа Святого, вы не готовы, чтобы выполнить Божью работу. Божья работа мы можем делать только Божьей силой. Мы можем выполнять Божью работу только Божьими способами, только Божьей силой, и его сила называется помазание Духа Святого. Без помазания Духа Святого мы не можем ничего успешно делать для Бога. Если вы планируете когда-нибудь делать что-то для Бога, не начните, пока вы не уверены, что у вас есть помазание Духа Святого. То есть, что присутствие Духа Святого с вами, то его способность на вас не стоит начинать. Ничего делать для Бога без его силы. Но кого Бог призывает, того он помазывает. Но когда он помазывает тебя, это уже твое дело сохранить это помазание. И ты сможешь это делать только через дисциплину. И мы будем рассматривать разные способы, как вы можете сохранить свое помазание, но вы увидите, что во всех этих пунктах вам надо дисциплину, чтобы это все делать. Тут вы скажете, но я уже крещен Духом Святым. Это еще не есть помазание. Да, это есть помазание, Дух Святой сам есть помазание. Но это его личность. Но помазание Духа Святого – это проявленное присутствие Духа Святого. Его проявленное присутствие. Он не просто присутствует, но он проявляет его присутствие. Допустим, Бог везде есть, правда? Бог везде есть. Но почему мы не видим, что Бог действует, или работает, или делает какие-то чудеса? Почему мы не видим, что там люди исцеляются, вот люди так хорошо, прощение грехов там идет? А Бог там есть или нет? Есть Бог там. Бог везде сущий. Но люди, которые его не знают, и даже люди, которые его знают, если они не знают этот факт, они не почувствуют никогда, что Бог там есть. Почему? Очень просто. Потому что его проявленное присутствие там нету. Он там присутствует как Дух, но его явления там нету. Явление его силы там нету. Явление его, проявления его нет. Проявление Божьего присутствия. Проявление Божье мы называем помазание. То есть мы видим действие, проявление Духа Святого. От Луки 5:17. В один день, когда он учил, и сидели тут фарисеи и законоучители, пришедшие из всех мест Галилеи, и Иудеи, и из Иерусалима. И сила Господня являлась в исцелении больных. Здесь написано, что присутствуют всякие религиозные люди, как православная церковь у нас сейчас, в синагоге. Однажды, когда Иисус учил, там сидели фарисеи, знаете, фарисеи, законники. Там сидели законоучители, там сидели все другие иудеи, которые приехали из Галилеи, из Иерусалима, из Иудеи. И Библия говорит, пока Иисус Христос учил, то есть не все время, но пока Иисус Христос учил, Бог говорит, что и сила Господня являлась. Являлась. Это значит, если являлась, значит появилась, значит стало видно всем. Стало очевидно. Не то, что когда Иисус Христос там был, или только что он начал учить, или когда он не учил, не то, что сила Божья там не присутствовала. Сила Божья там была все равно. Потому что, в конце концов, куда Иисус идет, там тоже его помазание с ним. Потому что там, куда Иисус идет, там Бог с ним. Но эта сила не была проявлена. Но когда Иисус начал учить, потому что вера приходит от слышания. И потому что слово, само слово помазание. Потому что слово Божье несет помазание. И пока Иисус учил, это помазание, это Дух Святой. Дух Святой есть помазание. Потому что вы помните, первое послание Иоанна 5 глава, там, по-моему, 27 стих или 17 стих говорится о том, что вы имеете это помазание, потому что он живет в вас. Вы не нуждаетесь, чтобы кто-то у вас учил и так далее. Что вы имеете это помазание в вас. Это 5 глава 1 Иоанна. Это помазание обозначает Дух Святой. Но Дух Святой, который имеет силу Божию, не проявилась, пока Иисус Христос не начал учить. Проявление. Поэтому написано, что пока он учил, Дух Святой явился. Исцеление. Когда мы прославляем Бога, Бог, его присутствие, он был здесь все время, но его присутствие просто является.
проявляется. Поэтому очень важно, чтобы мы с вами всегда были в общении, твердое общение с Иисусом Христом и с Духом Святым. Потому что когда вы в общении с Ним, постоянно общение с Ним, тогда вы можете доверяться на то, когда нужно будет. Потому что Он говорит, я буду с вами до конца земли. Когда нужно будет, вы будете уверены, что Он вас не подведет. Там присутствовали и еще законоучители и фарисеи. Фарисеи и законоучители, они тоже учат Слово Божие. То же самое Слово, которое Иисус учил, они тоже учат. Но нету помазания. Не появляется сила Божия. Почему? Потому что они не были в тесном и хорошем отношении с Духом Святым. Когда Дух Святой доверяет вас, когда вы уже провели, заработали это помазание именно один на один с Ним, в комнате, тогда вам не нужно. Но зато вы знаете, что когда вы выйдете наружу, это понадобится. И вы уверены, что Он проявит себя. Это такая чудесная вещь, такая приятная вещь. Без помазания Духа Святого, допустим, я бы ушел со служения. Без помазания я не буду проповедовать, я не могу. Без помазания, если Духа Святого там не будет, если Его проявление там не будет, даже если не будет исцеления. Видите, там написано, что сила Божья проявилась, чтобы исцелять, на исцеление бане. Это было на исцеление бане. Но сила Божья проявляется по-разному. Это может быть на исцеление бане, это может быть на очищение церкви, это может быть на укрепление верующих, это может быть на прославление, это может быть на разные вещи. Но самое главное, чтобы помазание было. Дорогие мои, когда вы наполнены помазанием Божьим, даже когда вас бьют и убивают, вы защищены, вы покрыты, вы не чувствуете боли. Но вы можете физически чувствовать боли, но это вам не страшно. Когда вы помазание Бога, как я ощущаю, я чувствую, что это не просто Sunday говорит. Да, помазание зависит от помазания разное время от времени. И меняется тоже. И больше может быть меньше иногда. Но когда ты помазание Божье, ты Бога человек, можно сказать. Ты не просто человек. Ты не просто кто-то. Ты говоришь сейчас как сосуда Божий. Евангелие от Марка, 1 главу, 22 стих. 21 стиха, давайте начнем 21 стиха. И приходят в Капернаум. И скорее в субботу вошел он в синагогу и учил. И дивились его учению, ибо он учил их, как власть имеющий, а не как книжники. Вы слышали? Книжники учили в синагоге. Там же в синагоге там. Иисус Христос учил на этом самом месте. Там же синагоге. И люди видели разницу. То, что происходит разницу между проповедями и словами служителей, это не риторики. Это не ораторское искусство. Это даже не знание или прекрасное владение языком. Это не литература или учебы, или интеллектуализм. Это не жесты, это не крики. Помазание. Это есть то, что производит разницу между проповедью и проповедью. Дорогие мои, вы можете иметь два человека, которые говорят одинаковые, которые делают жесты одинаковые, которые говорят точно такое же самое слово. Вы можете найти два проповедника. Один говорит так, то же самые слова, то же самые жесты и так далее. То же самые крики, голос. И другой говорит то же самое. Но один, ты еле-еле дослушиваешь до конца. Ты, может быть, спишь, или ты уже отель выбежатиза. То же самые слова говорят. Не то, что это может быть более важную тему говорит, или это менее важно. Нет, то же самая тема. Даже то же самые слова. Но другой говорит, ты слушаешь, открытым ртом слушаешь. То производит разницу. Дорогие мои, это называется помазание. Вы можете найти человека, который закончил все колледжи мира. Теологический колледж. И все колледжи, все школы. И его поставили на сцену. И у него есть огромное знание, багаж. И вы найдете провинциального какого-то колхозника, который уверовал, но который горит огнем Духа Святого. Этот человек сделает все его знание, он покрутит все для вас. Он выложит все вам. Интеллектуально все красиво, даже в хорошем таком пакете. В хорошем пакете, так, все аккуратно покрыто. Но человек, который колхоза, он же не знает все это. Он говорит, так говорит Господь. И как электричество действительно. Вам приятно. Вам хорошо слышать. Он не грамотный. Но какие слова, ой-ой-ой, какие слова. Все это разве помазание Духа Святого. Вы можете найти человека, который очень эмоционально проповедует. Все делает. Кричит, бежит, скамейки на скамейки, как я склона. Но без помазания Духа Святого.
On сделает все то, что он делает, вы уйдете из зала обиженными. Дальше на него. Обиженными. Не то, что интересно. Обиженными. Но придет другой человек, который только за кафедром проповедует. Стоит. Даже руку не поднимает. Даже не то, что руку не поднимает. Он даже считает. Прямо считает. Так говорит Господь. Вы знаете, надо быть христианинами хорошими. Надо быть. Но если на него помазания Духа Святого, ты не будешь смеяться, дорогой мой. Ты будешь слышать. Не только открытыми ушами, не открытыми ртами, носами, всеми. Что происходит? Разница. Это называется помазание. Это такое мощное оружие. Без него нельзя даже... Я не хотел бы говорить ни одно слово. Но я хотел, чтобы каждое слово, которое я говорю, всякий раз, когда я говорю, чтобы это было как прямо с трона Божия. Я сейчас изучаю украинский язык. Не просто пример я хочу вам привести. И русский язык параллельно. Усовершенствовать свой русский язык. Я хочу изучать тоже украинский язык. Короче, у меня учительница. Она тоже ходит на церковь. И она говорит, но я не знаю, что, как с вами работать. Потому что когда вы говорите так, вы делаете объявления или какие-то, вы говорите просто так. У вас очень много ошибок. Вот прямо нельзя слышать. Но когда вы начнете проповедовать помазание, то все отлично вдруг. Что вам происходит? Не может быть грамматически не отлично, но для нее все отлично. Она уже воспринимает все уже отлично. Но может быть тоже самими словами. Но когда помазание идет с этим, ты даже не замечаешь ошибки, дорогой мой. Ты только принимаешь место. Всем сердцем. Твой дух кормит в это время. Вы можете найти человека, я говорю, что который очень эмоциональный, без помазания, вам очень плевать на него. Вы можете таким же образом найти эмоционального человека, который исполнит помазание Духом Святого. Вы знаете, что вы почувствуете? Даже когда он поднимает его руку и так далее, даже вам понравится, что он делает это. Даже его походка для вас будет похожа на помазание. Даже когда он кричит, это будет помазание. Даже когда он прыгает, вам это будет даже нравиться. Что это не то действие, не само действие вам нравится. Не само действие, потому что любой человек пойдет туда и начнет прыгать. Вам может забить его. Но когда человек, который исполнит действие Божье, помазание, когда он поднимает руку, вся помазание, сила Бога там. Когда он это делает, сила Бога там. Когда он смотрит на вас, вам интересно смотреть на него. Когда он поднимает даже ноги, вам интересно, вы хотите еще увидеть. Почему? Потому что человек покрытый невидимым одеянием с неба. Дорогие мои, есть одеяло, есть покрывало, которое покрывает помазанника. Дорогие мои, у вас не может быть ничего дороже после спасения, чем помазание Духа Святого. О, вам надо помазание Духа Святого. Очень многие проповедуют сегодня. Очень многие говорят сегодня. Но когда я понял это, я видел себя, что сколько проповедников в мире, наверное, тысячи. Я говорю, Боже мой, для меня карьера не найдется, это точно не найдется. Когда Бог мне показал, я видел, что я призван на служение. И я смотрю, хотя бы, чтобы даже достиг уровня моего пастора. Это же, представляете вы, еще сколько в мире. У меня ничего не получится. Я понял сразу. Потому что тогда, когда я размышлял об этом, это меня очень беспокоило. Я не хотел быть проповедником, и вдруг Бог призывает. Я говорю, почему некоторые проповедники такие великие, да? Люди хотят слушать их, а другие проповедники никто не хочет слушать их. Они неизвестные, они просто так делают. Неужели я стану одним из них? О, Боже мой, Иисус. Почему ты меня призван на такой ужасный путь? Потому что я не знаю, какой у меня будет судьба. Получит, а не получит, я не знаю. А в это время ни одну проповедь еще не считал. В то время я даже не мог проповедовать, если проповедовать, я не мог делать два приложения, чтобы они были последовательны. Я не мог, даже на английском, даже на родном я не мог. Не важно какой язык. Не было помазания, что поделаешь. Знания, все там было, очень много знаний. Но чтобы выложить все, никак, ну. Когда я пришел к Богу, я говорю, Боже мой, послушай. Ты знаешь? Я говорю, Господь, либо я буду успешным или неуспешным. Один из двух. И я вспомнил, я говорю, Господь, давай я поговорим. Когда я учился в школе, это было неосознанно. Поэтому я не мог быть отличником. Я даже не знал, когда я закончил школу. Все пробежало так, я гулял. Все. Но когда я уже пришел в себе, после того, как я спался, я получил спасение, я уже пришел в себе, я ожился. Все то, что я начал делать с отличием. Я начал учиться с отличием. Даже если там самые умные люди, я стараюсь хотя бы быть среди них. Я занимался спортом, я не был самый хуже. Я был один из выдающихся из них, или один из лучших. Где бы я ни был, Господь, я показался с отличием. Это уже от меня не зависит. Тут уже
Все, что ты сделаешь? Я хочу сейчас заключить с тобой завет. Господь, во имя Иисуса, я не хочу быть проповедником, если я буду таким только простым. Я помню приложение, которое я сказал. Я не хочу просто пополнить число. Я не просто хочу пополниться. Я не просто хочу быть одним из них. Господь, я не хочу быть таким. Если я уже ставлю свою специальность, если я уже оставлю все, то Господь, я не пойду на это, если я не буду успешным. Я заключил, я разговаривал с Богом об этом, мы договорились. И я понял, я внутри чувствовал, что он говорит, иди работай, иди. Мне конкретно говорил, тебе надо будет себя дисциплинировать. Потому что я дам тебе это помазание. Я уже тебе дал это помазание, когда я тебя призвал. Но для того, чтобы ходить в этом помазании, это другая вещь надо. Но что надо? Сможешь ли ты возлюбить людей, которые ты будешь служить? Это была его первая основа. Можешь ли ты так сильно возлюбить людей, что ты будешь жертвовать все ради них? Жертвовать свое здоровье, жертвовать, если понадобится, конечно. Я не советую вам жертвовать свое здоровье. Но, допустим, не кушать, жертвовать свои еды, тогда я не мог представить себе. Самое больше, сколько я мог поститься, это было 3 дня. Даже 3 дня я еще не пробовал в это время. Я только 1 день постился. Даже до 2 дня я не вижу. Да, в то время я думал, если я буду поститься 2 дня, на второй день все, я буду только труп лежащий, все. Только в этом. Я думал, что я умру, все. И Бог мне говорит, ты должен быть готовым, жертвовать себе постать. Если даже тебя придется поститься 40 дней, только на одной воде, ты должен быть готов. Твоя любовь к людям должна тебя толкать, это огромная любовь к людям. Ты должен иметь любовь к людям до такой степени, чтобы жертвовать себе, чтобы молиться. Быть закрытым в одной комнате для меня непривычно, потому что я занимаюсь спортом, подвижной жизнью такой. А если ты будешь молиться только в комнате, в одной комнате, несколько часов, это что? Даже в то время я максимум молился только 30 минут. Только 30 минут. Даже тогда я уставал. И Бог говорит, ты должен все это, ты должен любить людей настолько сильно, что ты не жалеешь ничего для них и для меня. И это требовало дисциплина. На первом месте дисциплина. Смогу ли я быть дисциплинированным, чтобы поститься? Смогу ли я быть дисциплинированным, чтобы стоять на месте и молиться? День, 2, 3, сколько понравится. Смогу ли я быть дисциплинированным, чтобы изучать слово каждый день? Смогу ли я быть дисциплинированным, чтобы отойти от греха? Вам надо быть дисциплинированным, дисциплинировать свою плоть, чтобы не пасть в грех. Тех нас давай возможность, и Бог мне говорит, когда ты станешь великим, если ты хочешь быть великим, когда ты станешь великим, тем больше ты становишься, тем больше искушение у тебя будет. Теперь, готов ли ты устоять искушения? Дисциплинировать. Что за дисциплина? Одно слово, дисциплина. Мне понадобилось 4 года, чтобы ответить на эти вопросы. Серьезно, вообще 5 лет. 4, около 5 лет. 4 года конкретно. Чтобы полностью сказать, вот теперь я поехал, все. Я ответил, сразу сказал, да, обязательно я сделаю. Но со временем я отозвал свои слова все. Но потом я все-таки говорю, нет, все. Я должен быть готов даже умереть. Если понадобится. Не для помазания. Потому что проблема, которая происходит сейчас в мире, особенно среди служителей, они начинают идти в Царство Божие. Они видят великих проповедников. Я хочу быть как того пастора, и третьего пастора. И они знают, что они призваны. И знаете, что они начинают делать? Они не показывают себя верными малым. Они начинают стремиться только к помазанию. Опять быть великим проповедником. Только к помазанию. Забывая даже о сострадании любви к людям. А без этого ты можешь стремиться до завтра. Это помазание не будет. Даже если оно будет, ты упадешь сразу. Вот то есть люди уже ставили на первом месте именно получить помазание Божие. Человек кается сегодня, завтра я хочу делать чудеса. Но в Царстве Божьем мы должны научиться поставить первая вещь на первое. Второе. Что Библия говорит? Ищите прежде Царство Божие и правды Его. И все остальное приложится. Он говорит, ищите Царство Божие и помазание Его. Аллилуйя, аллилуйя. Чтобы ты мог стать большим человеком. Вот я такой проповедник, я сколько людей паял. Вот почему таких людей падают со временем. Потому что они не искали правды Божьей вначале. Поэтому, когда они уже стали большими, они уже получили помазание, искали помазание. Иногда, если ты давишь на Бога слишком много, ты просишь что-то от Бога, дай. Иногда Он просто тебе дает, чтобы успокоиться. Да, потому что это есть в Библии. Израиль, допустим, просил у Бога, выпросил у Бога царя. Бог говорит им, вам не надо царя, зачем вам царь? Не, мы хотим все, Бог, ты что? Смотри, все соседи имеют царя, а мы не имеем царя. Дай нам царь. Вам не надо царь, я же виден Божий народ. Не, Господь только царь, обязательно, да. И говорит, что поделать, человек хочет. На вам. То есть люди там сегодня происходит, да. И когда ты слишком много давишь на Бога, Он тебя дает. Хорошо, вперед, иди.
No, alipolusha pamozane становится большими такими, правда позже не искали. И что-то маленькое случилось с ними, человек, который так был таким великим, Бог так делал много через него, так исцелял людей через него. Почему он так упал? Как это так может произойти? Я не понимаю. Читай Библию. Или один на лидерские курсы, ты поймешь. Слушай, это очень важно. Вы помните искушение духовного руководителя? Когда мы прошли такое, была такая тема, искушение духовного руководителя. Я сказал тогда, что люди, которые падают от гордости, или от денег, или от женщин, или мужчин, или от лжеучения, это все начинается сразу. Потому что у всех нас будет искушение в этом направлении. Но это не начинается просто сразу так. Это начинается с малого. Человек, который падает от денег, он не искал Царства Божьего в этом направлении, когда он был спасен. Допустим, у них, он был, может быть, лидером домашней группы. Ему не положено получить зарплату или деньги на метро от домашней группы. Он говорит, вы понимаете, я вам лидер все равно, а у меня нету работы. Он нанимает меня. Никто не заметил. Он идет дальше. Стал пастором. Он берет 50% зарплаты. Ну, это же и моя церковь, это я пастор. Хорошо, набери. И он поднимается. Становится большим, он набирает. Он не будет знать, когда он начнет красть. Малого начинает. Человек, который падает от женщин или от мужчин, малого начинается. Вечно начинается с мастурбации. Маленькая мастурбация. Ничего страшного, никто меня не видит. Ты дойдешь до акта. Малого, потому что люди не занимались над собой, когда они пришли в царство. Ищите прежде Царство Божие и правды Его. И правды Его. И правды. И на первом месте ищи, как тебе жить правильно. Да, ты не будешь совершенным, еще какой-то не будешь совершенным. Легче освободиться от этих пороков, грехов маленьких, когда ты только что пришел к Богу, чем когда ты уже все. Все думают, что ты уже духовный такой, а ты еще боролся с мастурбацией дома. Или какой-то грехом. Или с порнографией. Некоторые фильмы крутят. Тогда уже нелегко освободиться. Это как, кто занимается гимнастикой или что-то. Когда человек маленький, очень легко построить гибкость. То есть в духовном мире, когда ты только что покаялся, есть помазание, есть Божья благодать, которая тебя помогает. Но когда кости уже стали твердыми, это как я приехал с Африки, я хотел кататься на ложе. Я упал где-то раз 100, я говорю, все, я уже. Потому что в Африке я никогда не видел снег. Лежи, да? Я никогда не видел. Я только по телевизору смотрел. И сразу, мне уже было 19 лет, и сразу я хотел стать героем. Я катался пару раз, я продолжу, я ломлю себя спину, поэтому все стали уже атлетикой, гимнастикой, тяжелой атлетикой, тем более, занимался тяжелой атлетикой, все уже стали тяжелыми. Я уже не мог. То же самое в духовном мире, это пример всего лишь. Вам надо работать над собой. Ты говоришь, я уже Год верующий, а у меня это есть. Скрыта правда, но есть. Или я уже 2-3 года верующий, но все-таки это есть. Никто не знает, конечно, но все равно я знаю, и Бог знает. Что ты мне делаешь, уже поздно. Не, ты 5 лет верующий. Это же лучше, чем 50 лет верующий. Значит, сейчас, нам не работать над этим сейчас. Не жди, когда ты будешь 10 лет верующий, тогда уже будет тяжелее. Ты не попадешь в ад, конечно, наверное. Я не знаю, может быть попадешь, но кто его знает. Но просто, если ты будешь продолжать искать помазание таким образом, тем больше ты стаешь, тем больше дьявол, бесов тебя атакует. Они ищут всегда разбитые стены, трещины. Да, они ищут, когда эта дырка есть, ищут возможность. Поэтому нам надо быть осторожны, но ищите прежде всего, не только не ударите за помазание. Пастор ходит слово знания, я тоже пошел. Потому что это тяжело бывает потом, когда все уже слышат. Вы знаете, дьявол не заинтересован, чтобы вы упали, когда вы маленькие. Я слышал одно серьезное козно. Дьявол не срубает маленькие деревья, потому что когда они падают, никто не слушает, не шумят. Но дьявол ищет такое дерево, которое, какой дубы, он ищет, чтобы именно срубить дубы. Почему? Потому что когда дуб падает, это делает такой большой шум, весь мир слушает, что это человек, все. Шумит очень большой, очень много шум. И не только шумит, когда один дуб идет, несет с собой сотнями другими маленькими деревьями. На свой путь вниз, он разрушает все то, что рядом с ним. Когда дьявол, поэтому он не заинтересован словить тебе, когда ты еще неизвестный никем. Он ждет, когда ты будешь большим таким. И тебя уважает. Вот, тогда он дает по голове. Чтобы ты мог разрушать Божьи дела. И чтобы ты мог, чтобы шум, чтобы Царство Божье могла быть оскорблена.
И я тебе скажу, у тебя будет возможностей, сотни возможностей падать. Но если ты не будешь работать над тобой, это щеровато. Но вообще там мы говорим о помазании сегодня, я извиняюсь. Но ищите прежде Царство Божие и правда его, и все остальное приложится. И помазание тебе приложится. Но не говори, что я не буду искать помазание, пока я не буду полностью святой. Тогда ты никогда не осуществишь Божью волю на тебе здесь на земле. Поэтому двигайся вперед, но будь осмотрительным за собой. И если у тебя есть проблемы, постись об этом, молись об этом, Господи, избавь меня от этого. Избавь меня от этой нездоровой жажды. Избавь меня от этой проблемы. Бог слышит молитву. Не стоит делать Божьей работы без Бога, без Божьей силы. Но можно иметь Божьей силы без Божьей святости. Это приведет к нулю и к краху. Вы помните, Иисус говорит, что я вас не знаю, хотя они изгнали бесов во имя Его, хотя они пророчествовали во имя Его. Так что не только говорили на иных языках во имя Его, даже пророчествовали. А ты сколько раз ты пророчествовал? Во имя Его тем более. Иисус не отрицал это, что во имя Его действительно пророчествовали. И даже исцелял людей, делали чудеса. Но не в этом дело. Когда Иисус говорит, что я вас не знаю, какие были последующие слова? Делающие беззаконие. Ты не можешь ходить Божьим помазанием и продолжать делать беззаконие. Бог тебя их не послал в ад, потому что они исцеляли или пророчествовали. Он не послал их из-за этого. Они делали хорошие вещи. Вообще-то, видите, он говорит, что только те, которые исполняют волю Отца Моего Небесного. Для того, чтобы попасть в Царство Божие, надо, чтобы ты исполнял волю Отца Небесного. Неужели пророчествовать – это не исполнение воли Божьей? Это исполнение воли Божьей. Если ты не пророчествуешь, это исполнение воли Божьей. Если ты исцеляешь больных, это не исполнение Божьей. Если во имя Иисуса, я имею в виду, если именно во имя Иисуса, помазание Божье, это воля Божья. Это Божья воля, да? Если ты спасаешь людей, если ты приводишь людей к Иисусу, это воля Божья. Это воля Божья. Но он говорит, все равно эти люди делали волю Божью, они делали эти вещи. Все равно он отверг. Почему? Потому что они делали это, и пока они это все делали, еще в это время продолжали делать беззаконие. Поэтому он говорит, что делающие беззаконие. Они делали хорошее, делали для Бога, да. Но Божья воля есть приоритет. Есть что-то, которое первичное, и есть вторичное. Поэтому я вам говорю, первичное – это Царство Божие, искать себя и правда Его. А вторичное – это остальное. Делающие беззаконие. Поймите, что Иисус говорит, делающие беззаконие. Что это значит? Это значит, они постоянно делали беззаконие. Это значит, они жили в этом беззаконии одновременно, пока они изучали и так далее. Или идет, а те, которые однократно, временами падают в грех. Или случайно падают в грех. Не все грешим каждый день. Но, может быть, не каждый день. Хотя бы раз в году. Но, если ты такой уже святой, хотя бы раз в году, ты тоже грешишь. То есть не все потакаемся. Допустим, я каюсь каждый день. Господь, я каюсь, аллилуйя, я там что-то не делал правильно. Я каюсь каждый день. Но я смотрю за собой. Я слежу за собой. Я не так посмотрел, Иисус, я каюсь, аллилуйя. Я не так говорил, ой, Господь, я каюсь, аллилуйя, прости. Я не так думал, о, Иисус, аллилуйя, прости. Если я это не делал, я не смогу пойти помазать в следующий день, или в ту же самую секунду. Или я могу еще ходить туда. Но совесть осуждает. Но некоторые, они могут игнорировать совесть. Я вам даже скажу, если ты делаешь один и тот же самый грех слишком долго, да? Ты уже замучил совесть так сильно, что... Замучил так, она даже тебя уже не беспокоит. Она же, ладно, иди, продолжай. Сделай это свое беззаконие. Уже совесть даже молчит. Иногда совесть уже человека не может облегчить, потому что человек слишком там. Он уже живет постоянно там, уже бесполезно. Даже если совесть продолжает говорить, ты уже не слышишь. Уже стал глухим. Но, я не верю, что Бог посылает ад именно людей, которые следуют за тобой. Может быть, падают даже каждый день. Но ненавидят это беззаконие, они не хотят. Вы каетесь в этом, вы отвергаете это. Бог не посылает таких людей в ад. Бог не отвергает таких людей, потому что они любили это грех. Они каются в этом. И у них были слабость. Я вам скажу, у всех вас будет слабость до смерти. Поэтому не спеши себя отвергнуть до конца. Но не люби грех так же. Это идиот. Даже если ты случайно что-то делаешь, или ты сознательно что-то делаешь, не важно, ты кайся в этом. Попроси Бога прощения и двигайся дальше. Я знаю, что когда верующие умирают, за них еще остаются какие-то грехи. Но они не живут там. Поймите разницу? Они не живут, они не делающие беззаконие. Делающие, это значит он постоянно, это делает. Делающие беззаконие, это не поэтому Бог отправит их. Потому что они делают, он отправит. Человек живет там постоянно.
что не является помазанием. Помазание – это не натуральное или естественная способность. Помазание – это не талант. Очень многие люди хорошо играют музыку, да? Или инструменты, или у них голос хороший. И у них талант. Но это еще не помазание, дорогой мой. Если ты хорошо поешь, это еще не значит, что у тебя помазание. Пусти сюда Алла Пугачева, будет петь, и все станет сухо. Потому что нет помазания Духа Святого. Талант – натуральная способность. Это еще не является помазанием. Очень многие люди говорят, приходят ко мне и говорят, вы такие, конечно, негры такие, или африканцы такие, вы такие более горячие. У вас это придает труд вашей проповеди. Захватывающие. Человек не понимает, говорит, я люблю приходить к вам слушать, потому что вы такие захватывающие. Вы энергичный такой, эмоциональный. Вы такой теплый народ, вы все такие. А я смотрю на них, человек не понимает. Потому что люди привыкли ассоциировать или ассоциировать то, что они не понимают каким-то вещам, которые их ум понимает. Они не понимают, что это не есть, потому что человек горячий, или из Африки, или откуда-то. А это есть что-то, которое невидимое что-то в сфере. А он думает, что это эмоция производит это все. Захватывает. Человек может иметь очень много эмоций, но если без помазания. Второе. Профессионализм. Профессионализм в проповеди или в каком-то деле, который вы делаете, это еще не значит помазание. Может быть, ты умеешь хорошо руководить. Ты профессионал, даже руководитель. Но если ты будешь руководить домашней группой или церковью, так твоим опытом, без помазания, все, рухнет, все. Таким же образом, мимики и жестикуляция, это еще не помазание. Мимики, жестикуляция, это не помазание. И самое интересное, духовные звучания, или духовные названия, духовные имена, то есть духовные звания, титулы духовные, это не обязательно, что человек помазанный. Например, апостол может прийти сюда, и один из вас будет более помазанный, чем он. Хотя у него большой титул. Это всего лишь служение, где он находится. Если он отрабатывает это, если он не работает над собой, он еще будет ходить в этом помазании апостола. Но более эффекта, больше эффекта будет у того простого человека, который держит связь с Богом. Поэтому титул само по себе тебя не дает огромное какое помазание. Титул сам еще не помазание. Ритес за титулы. Очень долго я противился, я не хотел, чтобы меня назвали пастора. Но просто приходит время, что ты уже никуда не денешь, что делаешь. Но есть многие люди, у них даже паства нету, у них даже церкви нету, они называют себя пастором. Что за шутка? Один подошел ко мне и говорит, я пастор, не просто пастор, я даже апостол. Он начал говорить, серьезно, это человек нормальный. Потому что вы подумаете, что, наверное, он больной. Нет, он нормальный, как я, как вы тоже. А я говорю, а где твоя церковь? Он говорит, моя церковь? Ты что, я был пастором, когда я был в Африке, 2-3 года. Ну что, а теперь? Он говорит, теперь я апостол. Я говорю, а где плода твоего апостольства? Потому что Библия говорит, Павел говорит, вот плода моего апостольства есть вы, допустим. Он говорит, а где плода твоего апостольства? Он говорит, ты знаешь, когда я сплю ночью, я вижу, когда я сплю ночью, я вижу одну церковь здесь, в Баше, одна церковь там в Америке, Баше, одна церковь там в Европе, Баше. На меня огромное помазание, брат. Он уже звучит такой духовный. Он уже, чтобы это звучало все сверхъестественно. Потому что многие люди, когда они начинают тебе говорить, Бог сказал, понимаешь, Бог не проговорил. У меня даже видение было, понимаешь, я себя видел. Они думают, что тем больше ты звучишь такой, духовный такой, тем больше тебя буду уважать. А я не такой. На этом я не двигаюсь. Я ищу плод в твоей жизни. Я ищу плод. Вообще-то я вам скажу, помазание это еще не есть плод. Помазание, это хорошо. Ты можешь быть очень помазанным, но быть самым грубым человеком. Или самым нечистым человеком. Ненравственным человеком. Но ты можешь также быть очень нравственным, очень корректный, очень точный, очень правильный. То ты выходишь на сцену, ты полагаешься на свою святость. Без помазания ты ноль. Поэтому помазание Духа Святого. За то, что открывает тебе путь. Место Писания, которое говорит, что дар на человека, помазание человека, привозит его перед вельможами, перед царями. То есть он будет обедать царями. Да, ваше помазание повезет вас на местах. Дорогой мой, вам может быть 10 лет, или вам может быть 15 лет, или 16 лет. Но когда вы полны помазанием Духа Святого, люди, которые годны вам матери или отцы, они начинают кланяться перед вами. Дорогие мои, когда вы полны помазанием Божьим, вы можете только говорить одно слово, Иисус. И люди знают, что они слышали что-то. Слово Иисус, они сами говорят это каждый день. Но когда ты полный помазание Духа Святого, говорит Иисус.
что-то входит. Потому что люди от тебя слышат дальше. Кто-то говорит, кто-то приходит, и ты хочешь просто говорить «Аминь». Или просто взять место Писания и читать. Когда это слово выходит, это как будто падает в ухо человека, в душу человека прямо уже слышит. Когда вы имеете помазание Духа Святого, знаете, что они говорили про Иисуса Христа? Что Он говорит как власть имеющий. Когда вы имеете помазание Духа Святого, вы не будете извините меня, я дрожу чуть-чуть. Мой голос попал, я волнуюсь, я тут первый раз. Перед такой аудиторией первый раз. Я не знаю, что делать. Даже если он спокойно говорит, даже в этом спокойствии, ты можешь видеть власть. Даже если он говорит, одними словами, ты видишь там власть делать. Каждый человек, кто помазан, и кто знает, что он помазан, он им говорит, как власть имеющий, он знает, что он говорит, он твердо говорит, он говорит с убеждением, с уверенностью, потому что он знает, кто за него стоит. Они сразу видели отличие между Иисусом, учением, и учением фарисеев. Разница. Помазание не громкость, не крики, помазание не громкая музыка или крики. Да, громкая музыка и крики, но с помазанием это прекрасно, это чудесно. Но без помазания это ужасно. Каким образом помазание приходит? Я думаю, что помазание приходит прежде всего к смирению большое. Видите, Библия говорит, что гордым Бог противится, а смиренным дает человеку, который действительно полностью перед Богом. Не обязательно перед людьми смиренным. Поэтому люди, которые помазаны, они часто перед людьми очень гордые. Тебе придется работать над собой, чтобы не быть гордым. У тебя искушение каждый день быть гордым. Каждый день, если ты действительно помазан. Но ты должен работать над тобой, продолжительно. Это перед людьми. Но такие люди, которые имеют помазание, перед Богом обычно, они не гордые. И была одна женщина в истории церкви, она была очень помазанная. И все люди были против нее, потому что у нее были такие действия неуважительные. Она может позволить себе гулять с мужчиной и оскорбить людей. Такие вещи делает, как артистка, как звезда экрана, кино. Она была очень помазанная проповедница. И один журналист хотел писать статью против нее, чтобы дискредитировать ее. И что за проповедница такая? И он начал следить за ней, как она живет и так далее. Когда я говорю, что она гуляет с мужчиной, я не говорю, что она гуляет. Но она, допустим, меняет муж, допустим, разводится, верующий, я хотел помазание ваше. Выходит замуж за другого и так далее. Поскольку я гуляю. 3 мужа у нее было, по-моему. Но она живет правильно перед Богом. И они хотели писать эту статью против нее. Следовали за нее, чтобы писать статью против нее. И они видели ее однажды, когда она молилась. Одна у себя в комнате. Когда этот журналист видел, когда она молилась, он сам упал, начал плакать. Это не просто смирение было у этой женщины. Когда она перед людьми, она такая, тише. И чтобы внимание себе. Но когда она перед Богом, этот журналист нашел ее, она пала на лицо. Она несколько дней она там была. О, Господи, она плачет. О, Господь, я прошу тебя, используй меня, чтобы исцелять этих людей. Используй меня, чтобы нести твое помазание. Помилуй меня за мои грехи. Я каюсь, Господь. Господь, продолжай держи твое помазание надо мной. Пускай твое помазание продолжает. Плачет, рыдает, кается. Смиренным. Не просто смирение. Она разбитая перед Богом. Она разбитым сердцем приходит перед Богом. Она настолько искренне. Никто там не был. Она думала, что она одна. Она перед Богом падает на пол и говорит, Господи, помилуй меня. Все пост на нее, она ужасный вид. Это когда она дома, одна, она молит. Высокий звук, она смиренная полностью плачет. Но когда она выходит на сцену, элегантная. Почему? Потому что она знает, что отсюда идет ее сила. Видите, Бог смотрит тебя больше о том, что ты перед Богом. Но тоже перед людьми у нее были проблемы, потому что она умерла 36 лет или 38 лет. Но потому что она вела такая жизнь. Но тебе надо быть такой внутри и наружу тоже. И когда этот журналист это видит, что неужели эта женщина такая смиренная? Он показал, он сам упал и начал плакать. Он хотел написать что-то против нее, он подошел к ней и говорит, видишь, я хотел что-то писать против тебя, я каюсь, прости меня. И он стал ее помощником со времени. Но она умерла очень молодая. Почему? Потому что она жила неправильно. Видите? Она жила с Богом, с Божьим отношением, она жила отлично, но не жила соответственно слова. Она ходила помазание, ее помазание было больше, чем те, которые жили. От нее
пошло Катрин Куман. Она начала такая церковь, которая еще продолжает до сих пор в Америке. Не только в Америке, по всему миру. Называется четырехугольники, Foursquare называется по-английски. Это четырехугольные камни, потому что она проповедовала спасение, и крещение Духом Святым, исцеление, и сад, возвращающий сад. То есть возвращение Иисуса Христа. 4 вещи, истины, которые в основном. И эти церкви, а это одна из самых больших деноминаций пятидесятнической. После Ассамблеи Божьей, и еще какая-то там, Кожик, она третья идея. Они даже самые быстро растущие сейчас в Америке, по-моему. И то есть ее церковь еще двигается, тысячи церквей по всему миру. Но она жила таким образом. Но Бог сохранит ее работу. Потому что она перед Богом духовная. Это была качественная работа. Но просто она не жила качественную жизнь. Видите, когда вы ведете такой образ жизни, когда вы себя не приводите в порядок личной жизни, вы не можете совершить ваше поприще. Вы можете делать большие вещи перед Богом, но как только что падение придет, все. Но что я имею в виду? И из-за ее смирения, великое смирение, она несла такое огромное помазание. Потому что Бог дает смиренному благодать. 1 Петра 5:6, а также Иаков 4:6. А также помазание идет через призвание. Ефесянам 4:11-13. То есть некоторые люди Бог призывает быть апостолом, или пророком, или евангелистом, или пастором, или учителем. Пятикратное служение. Бог призывает людей быть в это служение. Каждое Божье призвание несет какое-то помазание. Если вы призваны быть евангелистом, обязательно на вас несет помазание чудеса и знамения. Евангелисты, они являются чудом Божьим, они учитель несет какое-то определенное помазание, апостол несет определенное помазание и так далее, и так далее. Ваше призвание есть помазание. И пока вы в этом положении, в этом офисе, в этом месте, в этом призвании, вы ходите в этом помазании. Но это помазание, конечно, вы понимаете, что нужно обновлять, и нужно увеличивать, и нужно возгореть. Аминь. Поэтому вы видите, есть разные учителя, есть разные пророки, есть разные евангелисты, есть разные апостолы, допустим, есть разные пастора. Потому что каждый должен заниматься над собой. Да. Еще в каждом призвании из этих пятикратных служений, каждый из них имеет подразделение. Я так думаю. Есть учитель, который призван быть учителем только по местной церкви. Есть учители, которые призваны быть учителем национальной масштабе, то есть в масштабе страны. Есть некоторые, которые призваны быть учителями на масштабе тела Христова. И относительно то же самое, относительно апостола, евангелиста и так далее, и так далее. Поэтому исследовательно помазание тоже соответственно. Но каждое призвание Божье идет помазанием. Поэтому вы все призваны. И если вы призваны на пятикратное служение, еще мы все призваны как христиане. Но на пятикратное служение это идет высшее призвание. Это обязательно такие люди несут больше помазания, чем просто простые христиане. У всех христиан есть помазание, потому что мы спасены, Дух Святой живет в нас. Дух Святой есть помазание. Но по мере того, как проявляется сила Духа Святого, это то, что мы называем помазание. Аминь. То есть мере того, как проявляется Духа Святого, это есть помазание. И мы все помазаны, но проявление его в нас, они отличаются. Еще можно получить помазание через передачи. Можно передать помазание. Можно через рукоположение, можно сказать. Через молитву. Не обязательно рукоположение, но через передачи, как от человека, от помазанника. То есть помазанник может передать помазание другому человеку. Это может быть через рукоположение, как, допустим, это было Иакова со своими людьми. Да, как это было с Тимофеем, допустим. Передали тоже ему помазание. Но самый яркий пример здесь, это то, что было с Елисей и Илия. 4 Царств, 2 глава, вы можете читать всю главу, 8 по 13. Вы помните, когда Елисей следовал за Илия, он говорит, если ты увидишь, когда я вознесусь, то это помазание падает на тебе. Что это? Это огромная проповедь. Это милость была. Но вы видите, что Елисею необходимо было послушный. Елисею необходимо было верным малым. И ему необходимо было быть упорный, то есть искать действительно и двигаться в этом направлении. Поэтому он получил. В этом случае на него не возлагали руки, правда? Но он видел, и он получил. Когда ты бываешь рядом с помазанником, очень много помазаний, которые на него может прибывать на тебе. Я помню, это уже было со мной несколько раз. Я помню, было время, когда мне было очень необходимо водители. И тогда меня хотели убить и так далее, все прочее. Но есть брат один, который начал меня вести своей машиной. Он просто подошел и говорит, я буду тебя вести. Он начал меня вести. Говорит, что, тебе платить деньги? Не, не платить деньги. Я смотрю. Что мне делать для этого брата? Однажды я помолился, я говорю, Господи,
Да, он бил со мной каждый день. Особенно, когда я иду на служение, он меня везет. И я сижу особенно впереди. И тогда, конечно, я уже только что прихожу с присутствия Божьего. И он до служения, после служения, я просто говорю: Господь, дай ему что-то. Через какое-то время он пришел, он говорит, что у него тоже начали слово знания, как у меня. Тоже была такой ситуации в Минске. Я оставил там церковь, когда я приехал сюда. Это брат Руфус, там пастор должен быть. Я молился за него, когда я уехал, но не было особого успеха. Люди были расстроены, потому что они меня знали, они полагали, что слишком на меня, что я был пастором. А когда он уже стал пастором, все такие удивления, они не могли его воспринять. И церковь не растет. Я ездил сюда, я делал в семинаре, там ничего не происходит. Но однажды он мне объяснил все его ситуации. Вы знаете, я не могу передать это, когда я хочу, видите. Это должно быть по побуждению Духа Святого. И я был там, мы должны начать церковь в Гомеле. Он говорит это мне, он говорит: Сонday, если у меня будет хотя бы дар слова знания, как у тебя есть, это мне помогло бы. Люди начнут меня уважать, что как у меня то было. И я говорю: хорошо, едь со мной в Гомел. Мы начинаем там церковь, едь со мной. Я знал, что он будет спать со мной на одной кровати. И это было во время служения. 4 дня я буду помазан, я буду присутствовать Божьего большинство времени. Я буду помазан. Если даже я сплю, я буду... И мы спали в одной кровати все это время. Я молился вместе с ним, я молился. И второй день евангелизации шли на служение. Мы тоже сидели на служение, в машине вместе. Я начал видеть вещи. Дар слова знания тоже появился у него. И пастор Сережа приехал сюда недавно и говорит: я тоже нуждаюсь в этом, в дар вообще, я помазание подобное. Я говорю: Господь. Я молился за него, но Бог мне сказал: види, как это было с Руфусом. Я специально ждал, чтобы он показал себя верным пару лет, самостоятельно верным. Видите, когда человек бывает самостоятельно, ты можешь уйти в заблуждение. И если ты пойдешь в заблуждение с моим помазанием, это будет очень большое оскорбление. Он тебя может портить того, что Бог делает в моей жизни. Или он очень делает. Или если ты пойдешь грех с моим помазанием, и люди знают, что это я тебя помазал, и что ты начинаешь двигаться, как я, это влияет на меня. Или если ты не будешь слушать, ты не послушный. Особенно, когда люди начинают самостоятельно бить, тогда у них гордость очень много появляется, что я тоже имею большую церковь. А Бог говорит: послушай, пускай он продолжает быть послушным, и через какое-то время я пошлю тебя, и я что-то ему передам. Я благодарю Бога. Аллилуйя. То есть иногда бывает так, что помазание переходит через другого помазанника. Но, это не самое главное. Самое главное — получить свое право отсюда. Но тебе, конечно, надо терпеть в это время. Тебе надо много время бить. Тебе надо ходить с Богом. Но все помазания. И помните, я сказал, если вы призваны на какое-то служение, Бог поможет вас на это. И, допустим, когда вы в этой церкви, вам тогда очень легко. Знаете почему? Потому что вы под одним помазанием. Мое помазание автоматически, и даже если вы не хотите, действует через вас, если вы выполняете служение в этом служении. Не обязательно мой дар Духа Святого, но мое помазание действует в вас. Хотите, не хотите. Значит, замешаете ли вы это или не замешаете. Но уровни уже, конечно, различны, как оно в каждого человека действует. Я знал проповедников, которые проповедовали здесь за кафедрой у нас, и другие церкви, и другие страны. У них никогда не было такой, допустим, какой-то, я могу вам сказать, как они чувствовали это. И когда они мне рассказывают, они говорят: что у тебя там? Они не знают, что каждый раз, когда я иду туда, я чувствую это. Да, есть время, когда мне надо что-то делать. Допустим, сегодня помазание уровня, я уже знаю, это как будто у меня темперамент, термометр сейчас. Когда я выхожу на служение, я знаю уровни помазания, которые на служение. Я знаю, готово ли группа прославления или нет. Я знаю, насколько люди готовы сегодня, насколько люди живут, как они жили сегодня, правильно, близко к Богу или нет. Я моментально это чувствую. И когда я вошел сегодня, я знаю, как мои лидеры, как они могут еще держать такой малый уровень, очень низкий уровень. Это значит, очень много людей не были очень духовными готовы сегодня. Может быть, есть, не только сегодня вообще, но на служении это другое дело. Но здесь я ожидал больше присутствия. Потому что на служение приходят все, а тут, и когда вы молились, может быть, вы тоже чувствовали температура, духовная температура увеличилась. Вы тоже чувствовали это. Это как температура, я просто говорю, как аналоги. Но вы поймите, что вы чувствовали, что после молитвы, либо во время молитвы, как будто зараженный какой-то зал. Правда? Воздух даже зараженный. Это называется помазание. Вы можете это чувствовать, вы можете двигаться, вы можете различать помазание. Заметьте за собой 3 вида помазания. Я не говорю о дарах Духа Святого. Это другое. Это может пройти, это может быть на меня, когда у меня дар, или когда у меня очень помазание, это не зависит. Но помазание иногда 3 или 4
vida inadai ime pamoja toka shughuli shit asubeno papadeni kama yani zina što proizvodi sa mnom yani mogu popavero vas de papadeni kama pamoja yatoka ushakuta pamoja prihodi ta subeno što bitoka ushit yani ushit moja bitch eta dar prihodi ta pamoja prihodi ya ushu no inadai asubeno poshet vergam pamoja prihodi yoshi popavero vas nada ras asubeno biblijski škola kada ya hijo nada pamoja prihodi prorosheska adai medili za paroje já parou-se toda vez dele. Torok Shalove. Da каждого человека была слово. И все начали плакать. Это точно. И пастор рядом со мной говорит, неужели Бог может быть такой конкретный? И он великий пастор, но он был влюблен. Потому что никак не мог знать об этом все. Это были вещи, которые только в городе. Это отдельное помазание, когда это приходит. Или другое помазание, которое я часто чувствую. Когда иду на конференции, или приглашенный на какой-то, как помазание апостола. Так хватит ваше помазание полностью. И разные такое помазание будет также в вашей жизни. Если вы делаете что-то. Поэтому я часто хочу побуждать вас что-то начинать заниматься чем-то в церкви. Потому что я хочу, чтобы... Это моя желание, я не эгоист. Потому что я получаю это даром. Да, возможно, я заплатил какие-то цены за это. Но вы можете это получить. Мне пришлось заработать за это. Мне пришлось очень много других вещей. Потому что я ушел из церкви, где я получил возвращение, когда мне было только 6 месяцев веры. И у меня не было возможности даже приблизиться к пастору. Я никогда не видел его в таком расстоянии. Потому что она была церковь 50 тысяч тогда. Я только по телевизору крупнее его видел. У меня не было такой возможности. И теперь, когда я приехал сюда, Бог мне говорит, я хочу тебя приготовить в пустынях. И в пустыне Бог мне научил много вещей. И вы имеете эти возможности. Не хочется, чтобы вы будете... Когда вы сами копаетесь, да? Время тратите. Если бы я мог получить от своего пастора, мне не надо было копать, тратить время. Но вам не надо копать сейчас. Просто продолжим. Вверху, допустим, один проповедник, он из дома приехал, он африканец, он начал церковь, мне помогает им группу прославления строить. Он говорит, однажды я был у вас в церкви, ты да не была, там один из твоих помощников учил. Он говорит, пастор Сандей, да? Говорит, точно как ты. Он говорит, он так разрушил всю Библию, он так, он использовал слово на английском, разрушил, это значит, он разлагал всю Библию, он разложил на полочку, он говорит. Он все на полочку, все разложил. Я смотрел, что он не просто разложил все на полочке, но самое главное, он все правильную интерпретацию дал каждому стиху. Как это может быть так? Я смотрю, а это вроде бы это не Sunday там сидит. Он говорит, я не знаю, что я тогда буду видеть, когда еще один такой, следующий раз, может быть, другой будет там, да, что там у тебя там крутится. Это должно быть так. Аминь. Мы можем быть разные внешне, мы можем быть разные в нашей эмоции и так далее, но сила должна быть той самой. Сила. Даже в домашней группе, ходи помазание. Как я хотелось бы, чтобы вы могли принять решение, что с этого дня я не хочу ничего делать без помазания. Даже если ты не успеваешь молиться в день, иногда я прихожу сюда, даже мне не хочется даже выйти на сцену. Это много обстоятельств. Многие обстоятельства зависят. Иногда я прихожу с большим помазанием, пока я в машине, или дома, или здесь. Только что я выхожу, и помазание не то, допустим. Прославление не то песню пели. Я реагирую на такие вещи, как ни странно. Это может убивать все помазание. Господи, помилуй меня. Я же должен выйти на сцену сегодня, я прошу. Я начинаю смиренный, очень смиренный. Господь, пожалуйста, я тебя прошу, Иисус. Не пусти меня туда без помазания. Поэтому вы меня видите, я бывал разный, правда. Я бывал здесь очень спокойно иногда. Иногда на колени стою, иногда прыгаю. Это зависит от Бога, потому что я ищу лица Божье. Я говорю, не пусти меня туда без помазания. Не пусти! Без помазания. Иногда демонические силы присутствуют. Я это чувствую на себе, сильно чувствую. И особенно они приходят, они за вас, но за мной. И я это знаю, что, о, Боже. Они могут атаковать что угодно, аппаратуры или что-то так. Но я всегда чувствую. В воскресенье, когда американцы были. Я не должен проповедовать, это один из них должен проповедовать. Но я чувствовал, что что-то случилось. Вначале мы заходили в зал. До того, как мы пришли, все было нормально. Потому что я зашел, я увидел, что помазание было возгоревшее. Но как только что мы пришли, еще было хорошо. Наши американцы пришли, и я тоже пришел. Мы стали, и что-то случилось. Я знал, что люди не знают это, но всю атмосфера менялась. И у меня не было этого очень много раньше. Различные духов. И я знал, что демонические сейчас присутствуют в зале. И может быть не в зале, но кто-то дьявол сейчас атакует. Поэтому я вышел. В это время я думал, что может быть группа прославления поймет. Поэтому надо, чтобы группа прославления была духовная. Ты должен знать, когда что-то нечистое вообще. Я думал, что может быть они остановят, поведут молитвы. Но никто не понял. Я вышел.
Ego, давайте возьмем Сазару, будем молиться сильно. Я знал это, то, что я делал. Я же сидел там, а они сидели здесь. Оказывается, Бог показал после нашей молитвы что-то этой женщине. Она потом рассказала, что там же рассказала, что когда вы начали молиться после несколько молитв, что она видела темные птицы, большие птицы над зданием, сидели на здании. Бог показал ей над зданием нашего кинотеатра в Ленинграде. Большие птицы, черные птицы. Они покрывали это помещение. А потом, когда мы начали сильно молиться, они поднялись, вылетали, и в это время Бог повернул ее лицо, и она видела 3 ангела, большие ангелы, вошли и стояли мечами, сторожи. Может быть, люди бы ничего не почувствовали, но люди бы уходили бы тяжелыми чувствами, люди бы уходили бы, но мы поломали эту ситуацию, мы менялись. Аллилуйя. То же самое, это помазание Духа Святого тебя дает знать. И то же самое в воскресенье наша сестра должна была делать, как обычно, пожертвование, объявление. И я чувствую помазание какое-то было присутствие, помазание какое-то. Я говорю, о Господь, что-то другое. Я знал, что Бог хотел что-то делать. И представление тоже, они очень поздно реагировали на это. После первой песни, Бог хотел, чтобы они вошли поклонение, но они не поняли, как мне это делать. Но я не мог двигаться отсюда, потому что я должен конкретно слушать, что Бог хотел, чтобы мы делали дальше. Но я стоял, я молился, Господь, дай им знать. Им надо было петь правильную песню. Они начали вторую песню, это не было поклонение, это было прославление. О, Боже, дай им знать, дай кому-то подскажи Давиду. И они не чувствовали, они продолжали прославлять. Я знал, что Бог хочет что-то делать. Но люди не понимали. Но я стоял, я не подошел, потому что иногда, когда я подхожу, до того, как я дойду туда, я уже потеряю это, а я не хотел потерять это присутствие. После этой второй песни, что-то случилось. И они перешли в поклонение. И пели правильную песню. Поэтому нужно просто быть помазанным. Это не было помазание, если бы они могут не знать, что произошло. Но они делали правильно. Они пели именно правильную песню. Святой Дух. И мы не могли делать пожертвование. Мы не могли делать объявление до конца служения. Мы не могли, потому что это помазание, они поняли это. И мне так было радостно, что они вошли. Я знал, что Бог что-то сделал. Я прибежал на сцену. Я начал служить. Это было чудесно. Это просто получилось отлично, потому что люди двигались помазанием Духом Святым. Это очень важно. Поэтому не стоит ничего делать без помазания Духа Святого. Это то, что дает эффект. Это то, что дает действие. Это то, что производит различие. Помазание Духа Святого. Я помню, я проповедовал подобную проповедь во Львове. Но это была проповедь во Львове. А здесь учение. Но там они говорят, о, у нас церковь не может расти, потому что у католиков здесь много. Религия. Как будто у нас здесь нету православия. Кто-то будет жаловаться на физические вещи. Не физические дела, дорогие мои. Дела духовные. Помазание может разбить любую почву. Помазание сделать дорогу, там где нет дороги. Помазание Духа Святого. Она все может покорить. Если ты делаешь даже аудиослужение или видеослужение, без помазания Духа Святого. Допустим, если у тебя нет помазания, все делаешь, но ничего не получается. Все подключено. Все только будут жаловаться на тебя. Что-то не идет. Ты не знаешь, что делать, но я не понимаю. Помазание Духа Святого. Если вы в этой церкви, есть общее помазание, которое покрывает вас. И вы можете ходить в моем помазании. Вы даже ходите. Но я и вы, мы все должны обновлять наше помазание. Сказано Тимофею, не забудь возгревать тот дар, который был вложен в тебя через возложение рук. То есть уже этот дар есть. Но что значит возгревать? Потому что она может стать сухим, теплым. Помазание есть, ну. Поэтому каким образом мы можем обновлять, подкреплять или возгревать помазание? Через молитву, прежде всего. Что такое молитва? Это общение с Богом. Это то, что держит тебя в присутствии Духа Святого. То есть тем больше время ты проходишь в его присутствии, тем больше ты становишься похожим на него. Молитва. В автобусе, на улице, не важно. Но держи связь с небом. Второе. Тем больше ты молишься, конечно, тем больше Божьей славы на тебе. Второе. Через слово. Тем больше ты пробиваешь в слове тоже. Тем больше помазано. Через святую жизнь, святой образ жизни. Но я вам скажу, если ты даже будешь молиться с утра до вечера, и читать слово с утра до вечера, а потом вечером ты идешь как Самсон, то забудь об этом помазании. Потому что ты накопляешь, а потом надо дырка, все вода полила. Это значит, ты сам прокаливаешь. А потом наполняешь, и святой жизнь, это очень важно. Надо жить свято, надо жить правильно. Четвертое, через пост. Когда вы постите,
Тогда плоть смиряется, и дух ваш возгорается. Пост и молитва, конечно. И пятое, это то, что люди, на которые люди не очень обращают внимание. Очень интересно. Зевшивость Духу Святому. Как бы правильно чувствительность Духу Святому. Правильно реагировать. Нужное время. Как только что он вам говорит, делаешь малое что-то, доверься ему. Но если ты такой, который постоянно боится ошибаться, даже если ты помазанный, ты не сможешь высвобождать это помазание. Поэтому, чувствительность Духу Святому, очень важно, как оно важно. Когда Бог начал меня использовать дар слова знания, однажды я закрыл глаза, мы были на политехническом институте. Я видел 2 глаза, человеческие глаза. И там что-то, они мигают так. Что-то неправильно там. Чьи эти глаза интересны. Я понимаю, что, я говорю, что со мной? Что может быть что-то со мной, с моим глазом. Я открыл глаза, ничего, но я закрыл опять. Я вижу эти глаза, 2 глаза, смотрят на меня. Мигают, что-то правое или левое, я не помню. Что-то неправильно, что-то как будто белая стрелка там. Что-то там. Я говорю, хорошо, что поделать? Давайте я порискну, скажу что-то. Я говорю, у кого-то здесь болит. Риск, я не знал. Если ты не будешь быть отвечным к Духу Святому, ты не можешь быть исполнен. Если я говорю, я не знаю, что это такое, это, наверное, у меня глаза, зрение падает, наверное, что у меня. И у кого-то из вас зрение, плохое зрение, особенно левый глаз, то это никто не порядок. Все, я буду питься сейчас на земле. Сейчас пойдет это самое, все мокрый стану. Кто там? Кто из вас? Никто не говорит, все, я уже все, спортил свою репутацию. Я бы спокойненько проповедовал себя, я не буду. Но, когда я 3-й раз сказал, одна женщина вышла, это говорит на украинском языке, что у нее на работе какой-то, будьте сильны. И на воскресенье, это была суббота, технически, на воскресенье мы поехали в Кига, она свидетельствовала, что она исцелена. Это была первая, у меня была такое. Тут она, наверное, помнит еще. Слава Богу, это была первая. А потом Бог по-разному делает, слово знание Бог может вам дать по-разному. Иногда это просто слово, как будто ты слышишь какое-то. Галина болеет 40 лет, бесплодие, допустим. Или что-то подобное. Я не знаю, почему я это говорю. Но Бог хочет исцелить ее сейчас. Ребенка, понимаешь? Я слушаю это, я мальчик. И я просто это, я говорю, ты можешь это не слушать 2-й раз. Иногда ты слушаешь 2-й раз. А иногда Бог просто дает, переносит боли этого человека на тебе. И ты начинаешь чувствовать, как будто у тебя что-то болит, когда у тебя ничего никогда там не болит. Что это такое? Ты должен реагировать, если ты говоришь, это, наверное, я устал, заболел. Ты должен научиться реагировать на Духа Святого. Аминь. Таким образом надо возгорать своего помазания. Потому что если Дух Святой постоянно тебе говорит 2-3 раза, и ты молчишь, я глупый, я не знаю, если это я, или это Бог, или это дьявол. Он больше тебя не будет говорить, он тебя не беспокоит. Он ищет другого человека. Мы не закончим с вами, это точно. Давайте станем, уже 9 часов. Даже не точно 9, уже 9:30 даже. Давайте станем, все. Я сдаюсь. Но вы поняли, да, о чем мы говорили сегодня? Помазание Духа Святого! Помазание Духа Святого! Помазание Духа Святого! Поднимись свою руку и говори, Господь, я должен быть помазанным. Я должен быть помазанным. Я должен быть помазанным. О, Иисус, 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 Иисус. О, Иисус, о, Иисус. Увеличивай это помазание. Увеличивай это помазание. Увеличивай помазание. Какое бы тебе ни было служение, тебе надо помазание. Тебе надо помазание. Господь, или ты даст, или не даст. Или я вообще не буду служителем. Это было мое слово отчаяние. Но у тебя нет выхода. Ты не можешь выбрать или не быть служителем, или быть служителем. Ты должен, ты призван быть служителем. Но слова заключаются в другом. Бог не любит людей, которые дают нет за ответ. Бог любит людей, которые говорят, дай мне или я умру. Как Иаков. Я должен нести твое помазание. Я должен ходить твое